Здравствуйте. Выбирайте печь или камин. Ну, давайте сегодня посмотрим обзор печки Astov R1. Красиво горит. Ну что, давайте начнем. Начнем с компании Astov. Благодарим ее, во-первых, за то, что они оперативно откликнулись с учетом всех событий и обстоятельств и сделали вот печку Astov R1. Мы заказали еще в начале лета первую партию. И первая пробная партия в размере 15 печей ушла к нам. К печкам были вопросы. Были вопросы по открыванию дверей, по примыканиям. Но быстро их продав, уже новые партии и новые модели, они уже приходят абсолютно другие. У них уже комфортно открывается и закрывается механизм. У них уже сделаны все примыкания. Ребята очень быстро в этом плане откликаются, работают над ошибками, у них хорошая обратная связь. На сегодняшний день Astov R1, мое мнение, что это оптимальное соотношение цены и качества. Почему? Потому что вот за эти деньги на сегодняшний день, чтобы была такая топочная камера с возможностью ее регулировки, частоты горения и вообще качеством огня, к сожалению, тяжело предложить на сегодняшний день. Можно много говорить, но самым главным показателем печки является ее возможность регулировки и наличие чистого стекла. Стекло здесь потрясающе чистое, здесь удачная конструкция, здесь очень интересно сделан вермикулит, который расположен к задней стенке, чтобы огонь его огибал. И реально здесь огонь не горит, стекло чистое. И попробуем сейчас ограничить умеренно приток воздуха. Сейчас посмотрим, как она у нас будет на это реагировать. Совсем, когда полностью закрываешь до конца, это тоже не совсем правильно, потому что начнется эффект такого уже пиролиза, начнется коптиться стекло, и все-таки в жизни, а не для видео, как многие снимают, эти взрывы огня, это такие, скажем так, секундные эффекты, после чего надо добавлять обязательно кислород. Это не показывают на камере, это такой видео лайфхак. А по факту, в жизни, в обычной, закрывать до конца не нужно, нужно оставлять небольшое пространство все равно для входа воздуха, чтобы система работала правильно и работал корректно обдув стекла. Это очень важный момент. Иван сегодня у нас в кадре, и мы его попросили нам рассказать, как изменились его ощущения. То есть дом был без печки сколько по времени? 3 года. 3 года. 3 года прожив без печки. Сколько мы живем с печкой уже? Неделю. Неделю. Хотелось бы рассказать, что про ощущения, про эмоции, вообще, что дает этот кусочек в стекле этого огня в доме, по ощущениям. Очень интересно. Печь стала местом притяжения. Силы. Мы с семьей больше времени проводим локально в одном месте, не только за столом, а вечерами радуемся. Конкретно здесь она изначально задумывалась, но 3 года не было какой-то такой невозможности, ни порыва соответствующей силы. Этот угол отапливается одним конвектором, и его, очевидно, не хватает. Очевидно, да. Плюс здесь второй свет, и здесь было всегда холодно. Как всегда холодно. Холоднее, чем? Если минус 10, то ощущается это пространство как холодное. И, соответственно, не хотелось здесь находиться. С печью просто по-другому. Да, теплый пол стал. И такой важный момент еще. То есть бывает ли такое, что какие-то аварии, то есть вообще, чтобы печка... Конечно, так на этой неделе было. Источник. На этой неделе был перебой с электричеством, с 9 до 18 не было электричества. Супруга никогда ранее не пыталась даже приблизиться к огню, но тем не менее справилась с ней, разожгла и даже согрела еду. В течение минут 40, правда, но еда для сына была
Согрето. То есть в любом случае, то есть если мы говорим об отдельно стоящем доме, да, любом, даже если есть котел там дизельный, газовый, электрический, все равно обязательно нужно иметь автономный какой-то источник тепла на случай аварийных каких-то ситуаций, там тоже газгольдер, там газ там не подвезли, ну там какая-то или авария, или котел сломался, всякое бывает, то есть всегда можно будет затопить печку и как бы получить вот этот дополнительный источник тепла. Спасибо вам большое. Аким, Покупайте печки, камины, дымоходы. Аким? ручку, дай нормальную руку. Давай. Приезжайте к нам в гости в поселок Левашово, улица Садовая, 12. Она у нас стоит подключенная. Мы сами ей топимся каждый день. Она у нас стоит именно в рабочей зоне. Работает именно с понедельника по воскресенье с 10 до 8. Приезжайте, будем рады вас видеть в гости. Посидим, попьем чаю, кофе и вместе потопим.